Тюльпани. тюльпани і розум. Сьогодні тільки шосте число. Я думаю, більше буде людей сьомого і восьмого, як зазвичай. В цьому році від ну, 10 до двадцяти гривень. Три за сорок, три за ну три за сорок, три за сорок п'ять. Ну, дивлячись, як яка різні. квітка. Це вирощується в сараї в домашніх Ай, умовах. Та, чі, Необхідно їх підтримати постійно, ну при певній температурі, ну освітлення, опалення. Це все входить в ціну на тюльпан і відповідно. И дорожчий тюльпан. От 10 до 15. Сами выращиваем. Три года выращиваем у грунте, а потом садим в ящики. Люди бідніші стали и дуже тяжко продать. Знаете, вот подснежники в прошлом году брали хорошо, а в этом году вот плохо. Ну, видите, ну, никак нельзя их продать, у людей нету денег. Видите, с горшочками. Выращиваем. Вот, продать невозможно. Высаживаем в горшочки, луквички высаживаем. Подснежники по 7 гривен горшочки. Пильпан. сами выращиваем местные, а есть и привозные и в Голландии. Роза на сегодняшний день 60-50 гривен. Привозная. Сейчас ни одного покупателя. Посмотрите на площади, площадь пустая. Я закупаю. А на следующий год и этих не будет, потому что газ очень дорогой, никто их не будет выращивать. Можно на хлебушек на торгую.